Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 10. Занятие проводится по учебнику «Казах тілі, Балапан», издательство «Көкжиек Горизонт». 3 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 31 по 32. Давайте прочитаем следующие выражения и обратим внимание на то, как изменяются личные окончания. Они выделены голубым цветом. Құстарға жем шашамын, насыпаю птицам корм. Құстарға жем шашасың, насыпаешь птицам корм. Құстарға жем шашасыз, насыпаете птицам корм. Құстарға жем шашады, насыпает птицам корм. Раздел «Жаңа сөздер», новые слова. Сегодня в этом разделе придется задержаться подольше. Торғай переводится «воробей». Как перевести жем шашу? Жем – это корм. Шашу означает рассыпать, разбрасывать. Наверное, вы все видели, как на казахских свадьбах молодоженов осыпают конфетами и монетами. Этот обычай и называется шашу. Поэтому, если переводить жем шашу напрямую, это будет звучать как бросаем корм. Но я думаю, интеллигентнее будет сказать насыпаем корм. А еще лучше, я думаю, будет использовать выражение «жем беру» – «давать корм». Раздел «Дұрыс айт». Нужно произносить «жем шашамыз», «ұя жасаймыз». Разберемся с выражением «ұя жасау». «Ұя» – это гнездо, «жасау» – это делать. Но если человек говорит «ұя жасаймыз», это можно перевести как «делаем гнездо», но человек ведь не делает гнездо, поэтому на последних страницах учебника это выражение перевели как «делать скворечник». Но посмотрите на картинку, это же не скворечник, это скорее кормушка даже. Поэтому предлагаю «ұя жасау» переводить как «делать домик для птиц». Прочитаем и переведем надписи к иллюстрации. «Ұя жасаймыз» – делаем домик. «Жем шашамыз» – насыпаем корм. «Торғайға жем шашамыз» – насыпаем воробью корм. В данном случае слово «торғай» хоть и в единственном числе означает воробьям, но вы же не будете кормить только одного воробья, вы кормите несколько птиц. Задание первое. Нужно прослушать аудиотекст, а затем, используя опорные слова, пересказать, что вы поняли. Ребята, если у вас трудности с восприятием казахской речи на слух, то на вашем экране выделенный красным транскрипт аудиотекста и выделенный синим перевод транскрипта. Тырналар, қарлығаштар жылы жаққа ұшып кетеді, ал торғайлар мен көгершіндер осында қалады. Біз торғайларға ұя жасаймыз, біз оларға жем шашамыз. Журавли, ласточки в теплые края улетают, а воробьи и голуби остаются здесь. Мы воробьям делаем домики, мы им насыпаем корм. Ребята, опорные слова и их переводы выделены в обоих текстах подчеркиванием. Тырна – журавль, қарлығаш – ласточка, жылы жақ – теплые края, торғай – воробей, көгершін – голубь, ұя жасаймыз – делаем домики, жем шашамыз – насыпаем корм. Напомню, что в первом задании вы должны, используя опорные слова, рассказать, что вы поняли. Я думаю, что вам нужно несколько раз перечитать транскрипт, обращая внимание на эти слова, и вы справитесь с этим упражнением с легкостью. И нам еще раз понадобится транскрипт, когда мы будем выполнять задание второе. На основе аудиотекста мы должны дополнить предложение. Пункт 1. Тырналар, қарлығаштар. Журавли, ласточки. Мы знаем, что они улетают в теплые края. Полное предложение будет звучать так. Тырналар, қарлығаштар, жылы жаққа ұшып кетеді. Пункт 2. Торғайлар, көгершіндер. Воробьи, голуби.
мы знаем, что они остаются. Полное предложение. Ал торғайлар мен көгершіндер осында қалады. Пункт 3. Үйя жасаймыз. Делаем домики. Ребята говорят, что они делают домики воробьям. Полное предложение. Біз торғайларға үйя жасаймыз. Пункт 4. Жем шашамыз. Насыпаем корм. Ребята говорят, что они насыпают корм. Полное предложение. Біз оларға жем шашамыз. Задание 3. Нужно прочитать текст, а затем составить вопросы, на которые можно ответить «да» или «нет». Для начала прочитаем и переведем текст. Мен торғайларға үйя жасаймын. Я для воробьев делаю домик. Саша да үйя жасайды, и Саша домик делает. Біз үйяны жоғары ілеміз. Мы домики вешаем высоко. Біз құстарға жем шашамыз, су береміз. Мы птицам насыпаем корм, даем воду. Құстар жанды табиғатқа жатады. Птицы относятся к живой природе. Біз табиғатты қорғаймыз. Мы охраняем природу. Ребята, вначале посмотрите на правый столбик. Здесь мы сформулировали вопросы, используя частицы ба, бе, ма, ме. Ответы могут быть как короткими «я» или «жок», так и развернутыми. Мы дали вам оба варианта. Если вы затрудняетесь с переводом, посмотрите на левый столбик. Сен торғайларға үйя жасайсың ба? Я. Саша да үйя жасай ма? Я. Сендер үйяны төмен ілесіңдер ме? Вы домики вешаете низко? Жоқ, біз үйяны жоғары ілеміз. Нет, мы домики вешаем высоко. Сендер құстарға жем шашасыңдар ма? Я. Сендер құстарға су бересіңдер ме? Я. Құстар жансыз табиғатқа жата ма? Птицы относятся к неживой природе? Жоқ, құстар жанды табиғатқа жатады. Нет, птицы относятся к живой природе. Сендер табиғатты қорғайсыңдар ма? Я. Задание 4. Нужно найти соответствие между предложениями и рисунками. Это легко сделать, зная перевод. Мен қарлығашты жақсы көремін. Я люблю ласточку. А также можно сказать «Я люблю ласточек». Күз келді, осень пришла. Анна құстарға жем берді. Анна дала корм птицам. Мен үйя жасадым. Я сделал домик для птиц. Задание 5. В диалоге с другом вы должны обсудить, как вы делали домики для птиц, как вы их кормили и давали им воду. Друзья Ахмед и Нурлан гуляют по парку. Между ними состоялся такой диалог. Нурлан: мен құстарға үйя жасадым. Ахмед: мен де құстарға үйя жасап жатырмын. Мен үйяны ағашқа жоғары ілдім. Өте жақсы. Ахмед: сен құстарға жем мен суды өзің бересің бе? Өзім де берем, інім де береді. Біз табиғатты қорғауымыз керек. Иә, Ахмед. Себебі құстар адамның достары. Нурлан: я сделал птицам домик. Ахмед: я тоже делаю птицам домик. Я домик повесил на дереве высоко. Очень хорошо. Ахмед: ты сам даешь птицам корм и воду? Сам даю, и младший брат дает. Мы должны охранять природу. Да, Ахмед, потому что птицы – друзья человека. Раздел «Есте сақта». Запомни. По результатам сегодняшнего занятия вы должны запомнить несколько выражений. Біз торғайларға үйя жасаймыз. Мы делаем домик для воробьев. Үйяны жоғары ілеміз. Домик вешаем высоко. Құстарға жем шашып, су береміз. Птицам насыпаем корм, даем воду. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!